Мы въехали в облака, а до водопада Кинчха осталось 3 километра. Подъехали к каньону Акации. Вход стоит 175 рублей. И еще там нужно идти 7 километров пешком. Стоят мужики и предлагают услуги такси за 50 лар. 50 лар это очень дорого, это больше 1000, это, наверное, 1500 рублей, что ли. Так, ребят, это потрясающе. Мы находимся у водопада. И смотрите, с какой высоты падает вода. Значит, вход сюда бесплатно. Автомобиль, парковка бесплатно. Ну, идти где-то метров 300, наверное, 400. Просто посмотрите, какая красотень. Вообще нереально. А это стоит того, это стоит того. Причем, когда мы подъезжали ближе к водопаду, дорога стала вот настолько извилистой, настолько крутой подъем. Просто дух захватывал, вообще отлично. Мне интересно, туда наверх можно подняться и сверху посмотреть на это все.
Ребят, ну в общем, вот он, водопад Кинчха. Он состоит из двух частей. И мы увидим и нижнюю часть, и верхнюю часть. Красота неописуемая, просто вообще нереальная. Посмотрите, какая там высота. Я не знаю, давайте попробуем камушек кинуть туда. Посмотрим, сколько он будет лететь. Раз, два, три. Ну где-то 3,5 секунды летит. Вообще шикарно. Ребята, это круто. Самое главное, берите не скользкую обувь, а то можно жестко упасть. Вообще скользким здесь. Да. Давайте еще усложним. Это здорово, здорово! Это называется водопад Кинчха, который мы не могли найти на прошлый, который мы не могли найти до этого. Ребята, это круто, это здорово. Пойдем еще.